туда кинь под пирамиду. Короче, она как сгорится, потому что тяга бывает. Потому что вот я тут не помню эту тягу. Как можно проверять? Как проверять? Мы поймем, куда энергия идет. Туда или сюда. А вот может быть вот это. То есть она должна вот немножко прогореть, да? И уже дрова закидывают туда. Закроемся. Да. Чтобы было. А вот это вот за что отвечает? А, это тяга снизу, да, как раз? Да, больше, меньше, куда ничего. Ты не помнишь. А обратно, так, да. А, что вот это сейчас. Давай, давай, а надо, чтобы они закрыты были, да? Конечно, не закрывать специально. Это закрытой топкой. Закрытой топкой. Ну давай закрывай сейчас. Больше не будет. Понимаешь, вот сейчас создалась тяга, и впереди сейчас вот это они должны все разгореться. Если мы все правильно сделаем. А знаешь, почему, наверное, запотело? Потому что дрова сырые. Да, скорее всего. Ну-ка. Во, настоящий камин. Ну тут вроде ничего не тянет, нет, дым, да? То есть, значит, он туда выходит, по идее. А, значит, что убавить, это как раз мы должны это здесь. Да не надо ничего. Быстро горело, чтобы не было много. Мне кажется, если ты убавишь, оно оттуда, да? Там столько дыма сейчас, да? Пусть оно как следует прогорит, а там уже убавим. Да, конечно, добавим, да, еще. Да, и добавим. Вот ты видишь, что это конденсат, нет? Да, ну вот, да. Скорее всего, из-за того, что все такое выравнивается. Да. Посмотрим, есть на вопрос. Смотри, как красиво там, а? А там стекло такое, что ли? Специально у него. Затемнено? Нет, она у него Да, полная. у тебя оно затемнено. Кажется. Ну-ка, если выключить. Интересно, а долго хватит этих дров? Минут 15-20 находится. Вообще, по идее, оттуда теплый воздух должен идти. Ну, это должно время пройти, потом раскочегарится. Да, еще закинуть. Как дров-то, да, что как следует. Да, сейчас закинуть. О, как видишь, чуть много. Пошло. Все понял, значит, надо кидать и сразу закрывать, да? Да, получается. А, ну, нормально, видишь, что у нас. Дым так немножко. Ну и будет. Я думаю, часов разбирать. Ну, стекло у тебя вообще себе. Тонирование. Лешка, рисуй его контроль. Да. И что ты его указываешь, он же горячий? Нет, ты знаешь что, мы, наверное, слишком много кинули. Я так думаю, там что же